Здравствуйте, уважаемые желтоводцы. Я, как директор КП «Желтоводск теплосеть», хочу еще раз, который раз, немножко коснуться работы предприятия за последние, давайте так, за последнюю пятилетку подготовил информацию коротко, и коснуться основных вопросов, которые требуют немедленного решения как со стороны предприятия, так и со стороны жителей города. Буду говорить, наверное, тезисами, чтобы было более понятно, и постараюсь использовать как меньше, можно меньше технических терминов. Первое. За период с 2008 года по сегодняшний день предприятием практически на 40% уменьшено потребление природного газа с 25 до 16 миллионов кубических метров в отопительный сезон, что достигнуто за счет перехода предприятия в режим котельный и проведения капитальных ремонтов двух водогрейных котлов – финансирование которых производилось за счет собственных средств предприятий, то есть финансирование ремонта в этих двух котлов. Второе. Уменьшены фактически тепловые потери в сетях с 17 до 10 процентов, в основном за счет уменьшения количества аварийных ситуаций, чего удалось добиться благодаря проводимым работам по магистральным и внутригородским тепловым сетям. Одновременно значительно улучшилось качество предоставляемых предприятиям услуг по сравнению с 2008 годом. Третье. Выполненные мероприятия позволили удерживать последние четыре года рост тарифа на тепловую энергию, несмотря на значительный рост основных составляющих тарифа. Это рост минимальной заработной платы на 24%, повышение стоимости газа для абонентов второй и третьей категории на 58%, повышение стоимости электроэнергии на 40%, технической воды на 25%. В планах предприятия на этот год проведение капитальных ремонтов зданий и сооружений, используемых в цикле производства тепловой энергии на площадке ТЭЦ. Это в первую очередь ремонт ограждающих конструкций здания котельной по ТВМ. Большие работы уже выполняются по обустройству скатных кровель административно-бытового комплекса, корпуса ремонтных боксов автотранспортного участка проходной ТЭЦ. Но в первую очередь усилия будут сосредоточены на проведении ремонтов городских тепловых сетей. К сожалению, не прошли гидравлические испытания центральные трубопроводы улиц Карпоткина и улицы Хмельницкого. В обоих случаях произошли порывы в голове линий в районе улицы Заводской. В настоящее время предприятие готовится к выполнению замены данных участков на расстоянии 150 метров от врезки магистральной трубопроводы. Трубы для данной работы предприятием закуплены. Сейчас выполняется согласование проведения земляных работ. Связано больше по улице Хмельницкого вопроса, потому что там находятся земельные участки в сервитуте по двум предприятиям. Там находится пункт приема черных металлов и территория водоканала. Также при проведении гидравлических испытаний выявлено более 60 порывов квартальных сетей. Сразу хочу принести извинения жителям города по срокам проведения работ, в частности, жителям улиц Хмельницкого дома 31-39 и другие, где работы начаты, но ведутся либо медленно, либо в настоящее время приостановлены. Связано это с тем, что у предприятия в строю остался один экскаватор, Борокс маленький, больше землеровной техники в рабочем состоянии на предприятии нету а восстановление той, что есть, уже невозможно, к сожалению. Сейчас проводится тендер на закупку двух экскаваторов. Ну и по решению данного вопроса, думаю, в ближайшее время, в течение месяца, предприятие получит эту технику и работы будут значительно ускорены. Вторая сторона, так сказать, одной медали, с одной стороны, то, что предприятие делает, с другой стороны, его финансовое положение, хотел бы на этом акцентировать свою Внимание. В настоящий момент предприятие рассчиталось за газ, потребленный в этом отопительном сезоне, всего на 70%. Примерно такой же уровень расчета имеется и по населению нашего города на текущий момент. Кабинета министров об администрации на прошлой неделе проводилось несколько совещаний по этому вопросу поставлена задача не только нам по всей области выйти на начало отопительного сезона на уровень расчетов не меньше 90%. Для нас это означает, что предприятие должно до 1 октября проплатить порядка 7,5 миллионов в счет расчетов по газовой составляющей тарифа. Планируем с одной стороны 4 миллиона закрыть за счет разницы в тарифах. Планируем это выполнить где-то августе, в сентябре этого года. Но также предприятие должно будет заплатить не меньше 3,5 миллионов живыми деньгами. Это, как вы сами понимаете, средства жителей города, которые должны за тепло, за полученную услугу. К сожалению, статистика последних лет показывает, что каждый отопительный сезон значительно наращиваются долги населения на текущий момент задолженность составляет 30,5 миллионов гривен. Это задолженность чисто населения. Без учета льгот, субсидий эти деньги предприятия получают. Живыми деньгами население города должно 30,5 миллионов. В настоящий момент платежи упали практически катастрофически. При текущих платежах предприятие даже не сможет выплатить заработную плату, не говоря уже о финансировании проведения капитальных ремонтов. Не капитальных, а текущих ремонтов и подготовки к началу следующего отопительного сезона. Я уже не говорю о оплате 3,5 миллионов гривен, которые мы должны заплатить за газ до 1 октября. В связи с этим мной принято решение и 4 июня я уже предупреждал, что будет такой шаг делаться. Заключен договор с компанией служба стягнения заборованности. Город Киев, куда переданы информация по должникам в общей сумме на 14 миллионов гривен. Для определения данной категории должников взяли процент оплаты 70%, то есть то, что сейчас предприятие рассчиталось по газу. Дальнейший вопрос передачи списков должников, как я уже сказал, общая сумма более 30 миллионов задолженность населения. Если люди, которые имеют текущую задолженность там, на уровне до двух с половиной тысяч, они будут принимать меры по погашению предприятия в течение ближайших двух недель, вынуждены будут подавать дополнительные списки для обработки этой компании. Соответственно, если вы не хотите попасть в данные списки, прошу принять срочные меры для погашения задолженности перед нашим предприятием. Еще раз повторюсь, эти деньги в первую очередь нужны для проведения расчетов за газ и своевременное начало следующего топительного сезона. Второе для проведения капитальных ремонтов тепловых сетей в городе. Третье для выплаты заработной платы работникам предприятия, которые будут выполнять данные ремонтные работы. Кроме того, обращаюсь к жителям города, которые имеют небольшие задолженности по заработной плате, по начислению за тепловую энергию, это порядка там, 200, 300, 400, 500 гривен. Перед тем, как уедете в отпуск, пожалуйста, придите в Сберкассу, в Приватбанк и погасите свою задолженность. Если вы думаете, что небольшие суммы задолженности как бы, не повлекут каких-то действий со стороны предприятия, это не так. Если предприятие будет видеть, что к июлю, к августу месяцу существенных продвижений в вопросах по данной задолженности не будет, мы вынуждены будем передавать и категории задолженников, у которых незначительные суммы данной задолженности.